Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости. Мы искренне рады приветствовать вас сегодня, 8 октября, в день рождения Марины Ивановны Цветаевой, на торжественной церемонии открытия обновленного мемориального комплекса, посвященного великому поэту. В прошлом году мы обратились с просьбой к Рустаму Нургалиевичу Миниханову, когда он у нас был на вечерах Березовского, он это воспринял нормально, и мы договорились с ним, каждый год будем в историческую часть вкладываться, и начинать будем вот именно с таких знаковых ключевых моментов, которые, в общем-то, потом соединятся друг с другом хорошими тротуарами, ухоженной инфраструктурой, освещением, озеленением, подсветкой именно зданий. Что-то уже делается, где-то мы идем вперед. И вот один из объектов был именно комплекс Марины Ивановны Цветаевой. И я думаю, это и неспроста, и правильно, и все это ложится очень гармонично в нашу программу развития исторического центра. Добрый день! Во-первых, всех присутствующих, всех елабужан поздравляю с днем рождения Марины Ивановны Цветаевой. Сегодня день рождения Марины. И я уверена, что над городом, над нашим городом Елабуга сегодня солнце, сегодня тепло. Это подарок нам, елабужанам, от Марины Ивановны Цветаевой. И, конечно же, самый невероятный подарок в день рождения Марины Ивановны от горожан, от мэра города, руководителя нашего района Рустама Медхатовича Нуриева. Вот это замечательное пространство, которое стало еще краше и будет, конечно же, продолжением места отдыха, места встреч, места ярких воспоминаний, местом ярких встреч именно здесь, на этой территории, с творчеством Марины Ивановны Цветаевой и с открытием для себя, для многих туристов, открытием для себя Марины Ивановны Цветаевой. Тут надо просто посмотреть, а что говорить, так все видно. Значит, туда вот даже благоустройство вот такое, а тут перспектива. Я вроде оно все было так, а вроде и не было. Со всех сторон трудно даже узнать. Ну, Елабуга-то она остается на месте, а вот такие места украшают здорово. История продолжается и очень нам радостно. От ветеранов, от Совета ветеранов благодарю главу администрации Рустама Медхатовича за преображение нашего города, директора музея Гульзаду Ракиповну. Ну а мы все ветераны, только рады и будем всегда принимать участие. Спасибо. День, дорогие елабужане, гости нашего города, любители поэзии, строители. Сегодня удивительный день. Яркий, очень красивый, солнечный, поистине праздничный. Но невольно взор обращается на 22 года назад, в 2002 год, когда создавалась эта мемориальная площадь. Если мы за что-то беремся, если мы что-то хотим сохранить, мы это обязательно добьемся общими силами. И действительно состоялся вот этот мемориал. Состоялась первая конференция. Марина Ивановна Цветаева своим творчеством соединила Елабугу со всем миром, потому что только в цветаевских чтениях приняли участие практически все европейские государства, представители всех европейских государств. Поэтому от души поздравляю всех вас, всех нас с сегодняшним днем. Мы желаем умножения туристов. Пусть они едут в Елабугу. Нам есть что показать, есть чем гордиться. И сегодня, с сегодняшнего дня, мы будем с гордостью говорить писательский сквер, Цветаевский мемориал. То есть такие топонимы нужны нашему городу. И действительно, это началось как народная стройка, да, это подхватила
ну, и администрации города, и музей-заповедник. Ну и действительно то, что мы сегодня здесь, это общая радость. Всех поздравляю с этим праздником.